Привет, с вами Пис Клюкватор, и это мое второе видео. Как и обещала, в этом видео я вас познакомлю со своими друзьями. Дози, иди сюда. Ш что нужно? Вот познакомься. Это камера. И что? Ну, она тебя снимает. Ну, что? На что? Видео. Бессмыслица какая-то. Ладно, я пошел. Стой, стой, стой. Иди сюда. Что опять? Познакомься. Я уже познакомился. Привет, камера. Я Дози. Вот, хоть что-то. Поговори с ней. Изложи душу. Как психиатру. Ладно, а я пойду. Вы тут разговариваете? Я пойду поищу Лялю. молодец упал по дороге что здесь такого не понимаю Н ну ладно я дози я дружу со всеми нас конечно во дворе не очень много но я думаю что скоро нам доставят новых друзей Н мо мои лучшие друзья это или. Или. Хм. Ну да, или. Или Оля. Хоть или бывает, конечно, иногда такой вот. М -м -м. Как его? Грубый. Да, грубой и непонятный. Но я все равно с ней дружу. Она классная девчонка. А Ляля, Ляля, -ля она любит о -о -м -м. морковку. Ну, наверное, ты скоро сам все узнаешь точнее, ты же она, камера, она моя. Да, ты скоро все сама узнаешь. Я надеюсь, что это не только я проходила такой, э, не только я проходил такой уровень. Эх, ладно, пойду позову Эллу. Вот или вот. Ну, познакомься. Это камера. И что здесь такого особенного? Эм, а она тебя снимает. На что? На видео, на канал. На какой еще канал? Слушай, мне нужно еще съесть несколько морковок. Все, давай, пока. Ну стой, ну что вы такие вот все? Такие. Посмотри сюда, изложи душу. Кто ты такая? Расскажи ей все про нас. А я пока пойду постерегу твои морковки. Шучу, съем. Что? Ой, ладно. Упала опять. Ладно. Итак, я Ляля, и я люблю морковку. Хм, наверное, это все про меня говорили. Ладно. Мои лучшие друзья это Элла, Эля и Дози. Дози очень дружелюбный мальчик. Вот. Ну, точнее, ленивец. Он же ленивец, да? А я кролик. А, или она... Типа олень. Ладно. Итак, я люблю морковь, там капусту. Яблоки тоже иногда люблю. Вот. Так, наверное, все. Что же еще вам сказать? Ну, думаю, что ты поймешь. Ты же камера, она моя женщина. Все. Ну, все, ну, ладно. Пойду найду Элю. Эля, я все. Молодец, что ж все. Это вот мое видео подходит к концу. Я думаю, что вам понравилось знакомство с э, друзьями. Моими друзьями. Ну, думаю, что э, они вам пришли по нраву и все такое. Как и мне. Э, ну, пока. Пока ягодки. Я тоже ягодки. Клубничка.